А так называемая певица и шоу-вумен Ольга Бузова оскандалилась вовсю. Вот она на шоу должна была спеть свою же собственную песню. Я забыла слова! Сначала! Забыла слова? Обычно же слова играют! Обычно же слова играют? Так это же она фонограмму имела в виду. Недаром же ее так жестко высмеяли. Невероятные вокальные таланты Бузовой и раньше наталкивали на мысль, что поет она только под фонограмму. Но теперь вот сама спалилась.